Легенды Эмириара. Легенда вторая. Богиня Инарини. Много времен и эпох минуло с той поры, а сражение света и тьмы стало лишь легендой. Однажды, в час затмения, пробудилось сердце Инарини, высвободился ее дух и отправился на поиски. Долгими были скитания. От одного мира к другому летал ее дух беспокойный, но нигде во вселенной не нашлось следов любимого брата. Так попала она на планету Эмириар. Пролетая над вершиной самой высокой горы, скрытой за облаками, увидела 6 братьев, услышала их песню-молитву, посвященную ей, и поняла, что пробудилась, откликнувшись на их зов. Братья оказались великими колдунами. Они поклялись богине в верности, поклялись, что никогда не смолкнут их песни, источник жизненных сил Инарини. Богиня повелела им выбрать небесного покровителя, и братья призвали могучего орла, стража небес. Богиня повелела им жить на вершине, и взвился столб света. Богиня повелела защитить эту обитель, и возвели они сложный лабиринт из высоких стен и наполнили его секретными преградами. И сказала она ждать того, кто сможет прийти к их дому. Все сильнее и сильнее становился дух Инарини. Принял он облик прекрасной девушки, и запела она чудесным голосом: «Услышь меня, любимый и единственный, приди ко мне дорогою таинственной, и пусть преграды будут на пути. Я жду тебя, скорее приходи. Одна судьба связала нас с тобою. Найди тот ключ, что дверь в мой мир откроет. Услышь меня, позволь тебе присниться. Мне без любви твоей вовек не возродиться». Всюду была слышна ее песня. В далеких мирах и безлюдных горах, бесконечных степях и морских глубинах услышал чудесный зов принц водного народа Кайран, был очарован песней и не мог найти покоя. Однажды явилась ему во сне прекрасная девушка и указала дорогу. Путь предстоял трудный, но принц ничего не боялся и последовал зову сердца. Долетела песня и в самые дальние, темные уголки вселенной. Услышала зов тьма, и с новой силой разгорелась в ней жажда получить желанное сердце. Многому она научилась за это время, стала сильнее и могущественнее и могла принимать любой облик. Много миров захватила она, не войной, а хитростью, нашептывая правителям советы, и придумала тьма коварный план. Не дозволено было водному народу ходить по земле. Обратился Кайран за помощью к другу, направил к мудрому змею и велел любую цену заплатить за исполнение желаний. Его друга, младшего принца из рода людей, звали Нимет. Незамедлительно отправился он на поиски, ведь и у него самого было заветное желание – успех и великая слава. Долго бродил Нимет по лесам, но нашел мудрого змея. Тот выслушал молодого принца и обещал помочь. В оплату попросил его каплю крови и дивный голос Кайрана. Охватили Нимета сомнения, однако он согласился. Змей, получив оплату, указал принцу дорогу и сказал, что в конце пути он найдет то, чего так желает. Ушел Нимет и не встретил друга, идущего по земле. Выпил змей каплю крови и стал точь-в-точь Нимет, только полный злобы и коварства. Проглотил он голос и впервые за 1000 лет заговорил. Вышел на дорогу, видит, идет Кайран,
вершине горы. Догадался змей, что именно он ответил на зов Инариньи, и последовал за принцем. Непростым был этот путь. Все выше и выше вела старая извилистая тропа. И вот появился на пути каменный лабиринт. Шагнул Кайран в его узкий коридор без опаски, вело его любящее сердце. Смело шел вперед, а едва только свернуть с прямого пути решил, как расступились перед принцем высокие стены, и открылся потайной путь. Прошел он лабиринт насквозь, не зная, что змей в облике Немета идет за ним. А еще не знал он, что пришел к этим запутанным коридорам не один. Остальные призванные заблудились и выход найти не могут. Встретились они со старинными загадками. Нужно им понять самих себя, чтобы исполнить предназначенное. Боролись незнакомцы и не желали сдаваться, с каждым шагом становясь все ближе и ближе к цели. Пришел Кайран к центру лабиринта и увидел столб яркого света. Вышли из него 6 братьев и спросили: «Кто ты, странник, пришедший к нашему дому?» «Я посланник Луны», — ответил принц. «Пришел, чтобы ее освободить». «Одному тебе не справиться», — ответили мудрецы. «Подождем». Тут вышли 11 призванных и стали вокруг света рядом с Кайраном. И сказали тогда братья: «Богиня Луна сегодня обретет свободу, но не может она оставаться беззащитной. Каждый из вас пришел сюда, чтобы стать ее хранителем и защитником. Сердце богини скрыто могучими силами. Каждый сегодня получит одну из сил и исполнит свое предназначение. Беречь сердце Инариньи – ваш священный долг». «Подойди, самый младший, и назови себя», — обратились мудрецы к хранителям. «Смог ли ты выполнить порученное?» «Я сын вождя горного народа», — сказал один из хранителей. «Имя мое Элиох, и никто, кроме меня, не может достигнуть вершины, названной обитель ветров. Я выполнил ваши поручения, поднялся на высоту, где даже птицы не летают. Я отыскал ключ». Тогда запели мудрецы свою песню-молитву. Вдруг потемнело небо, и сошлись планеты в одном ряду. «Время пришло», — сказали братья, и растаяли, словно их и не было. Сияющим клеймом на руках избранных проявились загадочные знаки. Пропал столб света, а на его месте возникла дверь. Подошел Элиох, провернул ключ в замке, и тут же исчезли гора и лабиринт. Стояли призванные на ступенях где-то между мирами. Темнота вокруг непроглядная, ни звуков, ни шорохов. Долго брели они по извилистой дороге, только она все не кончалась. Ступенька за ступенькой, шаг за шагом, и вдруг почувствовали тепло и чудесный зов. Заторопились они, побежали по дороге, и привела она их в дивный мир. Небо повсюду янтарное, а твердь скалистая, неприступная. Парит между ними остров, а на острове дерево растет. Прислушались, сердце стучит нежной птицей, трепещет. Присмотрелись, рядом с деревом кружит сила непостижимая и мощная. Ярче прежнего метки их загорелись. Почувствовали они, как души их могуществом переполняются. Тут-то и проявила себя жестокая и коварная тьма. Пробралась она в скрытый мир, никем не замеченная, обернулась змеем, запуталась в ветвях и иссушила прекрасное дерево. Померкли яркие листья и осыпались, стали легким пеплом и развеялись повсюду. Раскололся могучий ствол, и освободилось спрятанное в нем сердце. Кинулись хранители на помощь, да было поздно. Тяжелой дымкой опустилась тьма на остров. Пыталась сердце захватить, да не смогла,
перестало оно биться и распалось, стало мелкой янтарной россыпью. Рассвирепела тьма сильнее прежнего, хочет осколки собрать, да только они ускользают, и расшвыряла она камни в разные стороны. Обратно в дверь ускользнула тьма, но не исчезла. Подошли хранители к дереву и заплакали. Тогда пришла им на помощь сама Вселенная. Собрала она уцелевшие крупицы душ любимых детей своих, Мальнепа и Инарини, создала два мира и сделала их недоступными для тьмы и друг для друга. Велено было хранителям обернуться легкими птицами, собрать воедино все осколки и ждать. Однажды, когда свет затмится снова, забьется сердце и оживет прекрасная богиня. Тут вернулась притаившаяся тьма и заговорила страшным голосом. «Не могу я сердце получить, так пусть оно никому не достанется. Не видеть вам неба просторного, не летать птицами вольными, а ходить по земле людьми одинокими и при полной луне пугать волчьим обликом, жестоким и ненасытным». Разлилась тьма, и потеряли друг друга хранители. Открыл глаза Кайран, видит небо над ним искрится, а на небе луна огромная и светлая. Хотел он позвать любимую, да только голос его тяжелый и охрипший совсем не слышен. Поднял он к небу ладони, но дотянуться не может. Не стал он сдаваться, обратился к луне сердцем, и откликнулась Инарини. Вырос перед Кайраном чудесный цветок. «Сбереги его», — обратилась к нему богиня. «Когда время придет, станет цветок могучим деревом, только тогда я смогу возродиться к жизни». Прикоснулся принц к цветку, и растаял он в ладонях, проник в самое сердце, где всегда будет сохранности. «Чем еще могу я тебе помочь, прекрасная Инарини?» — спросил он. «Есть для тебя дело важное», — ответила богиня. «Заперла тьма двери между мирами на ключ, да только не знает о силе твоей особенной. Можешь ты между мирами ходить никем не замеченным. Помоги хранителям обуздать их силу, не справиться им без тебя. Если заплутаешь в пути, я укажу тебе дорогу. Иди и ничего не бойся».